Киеве возле жилого дома сегодня прогремел взрыв. Погиб один человек. В момент трагедии 42-летний мужчина прогуливался с коляской. К счастью, малыш в этот момент был с матерью и не пострадал. Об этом сообщает интернет-издание ДТП Киев.ОА. Журналисты выяснили, что погибший был ранее судим. Скорее всего, жертва наступила на мину. От удара ему разорвало ноги. Взрывная волна повредила стену здания и автомобиль, который был припаркован неподалеку. Кто мог заложить снаряд, правоохранители пока не сообщают.